Возвращаясь к вопросу, давайте, Да. я уверен, что и в предвыборной программе вашей партии, и вашей лично есть понимание того, что фундаментально было не так с госполитикой, с устройством сельского хозяйства в Казахстане, что мы допускали наращивание импорта продовольствия и уменьшение собственного производства. Ну, я скажу так, что вообще в целом с государственной политикой в экономике, и кроме того, я давно, еще в 2019 году на выборах президента, я предлагал принять за национальную идею слова Беймбета Майлина. Расцвет аула, расцвет Казахстана. Мы должны стать аграрной страной, мы должны стать аграрной державой. Австралия, Канада, Хорошо, тот же, с этим допустим, мало кто будет спорить. да, это мы должны. Нам не надо пыжиться, пытаться догнать Швецию, там, Германию, Америку, Японию по производству автомобилей, самолетов, компьютеров и так. У нас есть своя ниша. Хорошо. Что было И не вот, так, и что нужно исправить? вот это надо в целом в экономике сделать приоритет. Раз. Кстати, сельское хозяйство потянет за собой и науку, и образование, другие отрасли, машиностроение, химию, там, легкую, пищевую и так далее. Ничего страшного нет. Что для этого надо сделать? Надо, во-первых, серьезно заняться разработкой новой государственной аграрной политики. Она была разработана примерно где-то в 99-м, 2000-м, о чем мы с тобой начали разговор. Она была ориентирована на те условия. Сегодня уже настала пора говорить о новой государственной аграрной политике, которой в первую очередь надо ставить вопрос о создании, ну, или о стимулировании создания инфраструктуры сельского хозяйства, основанной на кооперации.